Так, у мене значить перше, ну у мене два питання до Ірини Лах. Значить, перше з якою метою пережав Олег Ляшко саме в Запоріжжі, та, і що саме, ну якби він які питання підіймав, що було вирішено. Це перше. І Друге здається, ви в Фейсбуці на своїй сторінці написали про те, що Якби ви будете розклеювати там, ну, агітаційні листівки і будете порушувати ну, якби законодавство, тому що просто інакше не можна до людей донести інформацію. Да? От, ну, якби мені б хотілося, щоб ви це прокоментували, тому що ну, якби ви порушите закон, інші порушують. І чим, наприклад, там, опозиційний блок гірше або краще за радикальну партію, якщо ну, вона теж порушая закон, да, то есть это Давайте я сразу отвечу, чтобы мы не а, да, хорошо? Да, да. Вопрос первый по приезду Олега Лешка. Да. На самом деле он приехал, потому что мы пригласили его на конференцию и знакомство с кандидатами, которые идут от нашей партии в городской областной совет. Эта конференция проходила в субботу и нам было очень важно, чтобы Олег Валерьевич познакомился с каждым из них и чтобы они услышали его и основные месседжи радикальной партии. Параллельно в городе была Покровская ярмарка, поэтому мы прошлись и познакомили его с нашими кандидатами и сторонниками, которые живут и работают в разных районах области, и поэтому эти встречи были как раз на ярмарке в тех местах, где размещались определенные районы. И просто он побеседовал с людьми, мы были удивлены, какое приятное впечатление он создавал на людей, и поэтому мы совместили сразу несколько таких мероприятий. Что касается нарушений законодательства, на самом деле не совсем так, Катя, было замечание, которое было высказано на Фейсбуке, одной из пользователей Фейсбука о том, что один из наших кандидатов разместил там на столбах, на деревьях, на неположенных местах свою агитационную продукцию. И я ответила, что что касается деревьев, то это точно неправильно, и мы обязательно сделаем замечание этому кандидату, он сразу же убрал эти, эту продукцию и сказал своим помощникам, чтобы они этого не делали. Что же касается того, что мы будем размещать подобную продукцию таким образом, обязательно, потому что у нас нет возможности заплатить, как у других партий, за которыми стоят олигархи, за бигборды, на которые тратятся миллионы гривен. У нас нет такой возможности. Я сказала, что люди, которые живут в городе, в районах, в селе, будут размещать информацию на столбах, на заборах и так далее. Но мы обещаем перед Днем Тишины все аккуратно убрать. У нас нет возможности по-другому донести информацию о себе. Поэтому э, мы стараемся действовать в рамках закона, но если где-то люди жалуются, что нашей информации слишком много, например, там на заборах или еще где-то, у нас просто нет возможности делать это в других местах на бигбордах. Да, конечно, гораздо симпатичнее выглядит, э, например, Бікборди укропа, которых просто немерено везде, зі опозиційного блока. Ну, у нас немає олігархів в наших студіях, в нашій партії за нашими спинами. Поэтому простіть і потерпіть. От ви сказали, що у вас буде така електронна програма там для міста. А яким чином ви будете її mm впроваджувати -hmm. і mm як -hmm. ви її будете розробляти, тому що це. Велика глобальна програма, і скажімо так, ну якби Львів вже розпочав це робити. Я думаю, що в Запоріжжі, якби ну там за певний час, там за короткий, це нереально зробити. От ну а хотілося б вашу позицію почути, як саме ви будете це робити. Щоб ви послухали тих ребят, які збираються этим займатися, і вони вже займаються. этим направлением, потому что я не специалист в IT-технологиях и не программист. Но мне кажется, что опыт Львова перенять, пусть даже на это уйдет и два года. Но это весьма достойно перенести это сюда для того, чтобы в Запорожье можно было не стоять в очередях, не идти на поклон чиновникам, не получать справки в архитектуре или еще в каком -то бы этого ни было учреждении месяцами. А для этого просто достаточно будет зарегистрироваться либо онлайн, либо так как это стоят тут вот терминалы, там мы оплачиваем Киевстар, МТС, пришел, нажал на экранчике то, что тебе необходимо, взял талончик или в Минюсте, как сейчас происходит, получил свой номерок, подошел к окошку, один раз высказал претензию, просьбу, жалобу, заявление, второй раз пришел, получил ответ и все. То есть для этого не нужно уйма чиновников и, и тысячи людей для того, чтобы обслужить одного человека, или один человек не должен ходить и бегать за 15 чиновниками для того, чтобы собрать 15 подписей. Катя, если можно, я добавлю, я изучала этот вопрос. На самом деле это не так дорого, как кажется. И если мы, например, сэкономили деньги громаде на, на одном диализном центре 20 миллионов гривен, а если говорить о других объектах капитального строительства, то это миллиарды гривен, которые украдены у нас из бюджета, то э, полтора миллиона гривен примерно стоит такая программа, ее внедрение в городе Запорожье, это просто смешные деньги. И это точно нужно выделить деньги из бюджета, и понятно, что это будет делать не самопомощь, а они просто помогут реализовать, я так понимаю, у них есть специалисты, которые помогут реализовать эту программу, но деньги точно нужно выделить из бюджета. Ну, и я... Платформа, я так розумію, що все одно. Ці всі айтішники, спеціалісти, вони між собою поєднають зусилля для того, щоб це було комфортно кожному місті. Програма, яку ми пропонуємо, вона передбачає не лише віконця талончики на прийом, а й передбачає великий сенсорний, велике сенсорне табло, на якому повністю видно скільки грошей. Пішло не лише на якусь школу, а конкретно на двері або металопластикове вікно і де воно замовлялося, і скільки воно коштує. Тому що ці програми розроблені, ми повністю їх вивчили в країнах Вишеградської четвірки в багатьох містах, де ми були і вивчали саме цей напрямку. Ну, знаєте, сто, да, поки ви пішли так по колу, так зазначу стосовно фінансування взагалі знайти на це кошти бюджет скільки депутатські кошти на цей рік та да, 10 мільйонів гривень. Там з копійками, да? от де цей ресурс, де на що можна на ту ще мерію ви витратити, тому що зараз ці кошти ну вони в принципі не вирішують комплексної якоїсь програми про проблеми. Там вікно встановив, там допомогли. Да, безумівно це важливо, але ну. Ми повинні вирішити таку проблему комплексно, а не отак, щоб потім їх встановили і потім цілий сюжет показував по телебаченню, який Іванов Іван Іванович молодець. Дуже дякую. Ще запитання. Будь ласка. Скажіть зараз говорять про те, що рейтинг свободи почав падати різко. Ну після тих подій, коли влада звинуватила активістів свободи, що нібито це вони якби кинули вибухівку, і таке інше. Як ви гадаєте, взагалі, ну саме ця подія вона не вплине на. На рейтинг ваш взагалі, і ну, чи будуть люди вагатися, щоб віддати голос саме ну, за вас, як за, за свободівця? Дякую. Давайте так. Це дуже складне питання з подіями 31-го, тому що люди тут, які зв'язувалися з волонтерами, я так думаю, зрозумів, що вони дуже добре розуміють всі проблеми. Там було декілька, тобто звинувачують, Свободу, в таких ем, підготовках терактів або ще, це я вважаю, що це вже, будемо казати, далі нижче пояса передвиборчим. Але те, що я вам шов, що я скажу, що я був людиною принциповою, я намагаюся їм залишатися або йти пораненому в полон, накидаючи своїх бійців. Або залишатися на виборах за своїми хлопцями з, з, з тими людьми, яких я, я якими я керував. Тобто для мене це принципово. Якби там не були обставини, я і буду третінги. Які будуть, такі будуть. Це мої люди, я з ними буду йти до кінця. Дуже дякую. Будь ласка, ще запитання набрав да. до Кінчук. Я знаю, що. Політичних партій, яка подала позов до ЦВК щодо дотримання гендерної квоти, ну цю цю заяву було відхилено. Скажіть, ви саме от, ну, в Запорізькій області дотримуєтесь цієї гендерної квоти? 31% один відсоток цієї квоти, і це вийшло природньо. Ми нічого для цього якихось зусиль, до цього не прикладали. А на чоловіка більше, або на жінку менше – ти 31 Есть еще запитание от Темулянцу. Давайте будем откровенны. Почему действующие депутаты горсовета, которые пошли в новые партии, как раз и приглашали эти партии, не ходят на такие собрания, потому что им стыдно стопроцентно смотреть нам в глаза. Потому что то, чем они занимались все эти годы, это называется воровство, унижение. И, грубо говоря, всех нас они вогнали в нищету и грабеж. Они разграбили наш город. Вопрос, собственно говоря, в чем? На сегодня будем реалистами. 50% людей не готовы идти на выборы только потому, что они не верят больше. Все программы партии, они сводятся к одному. Завтра будет хорошо. Когда это будет завтра, никто не знает. И все готовы бороться и вводить во власть новых людей. Наша программа... Радикальные партии называются жесткий контроль власти. Вот мы говорим о том, что сто процентов не дадим дальше грабить наш город. Каким образом мы будем контролировать кадровую политику, будем контролировать тех людей, которые будут заниматься коммунальным хозяйством и всеми остальными сферами? Вопрос ко всем представителям политических сил. Каким образом вы собираетесь наказать тех людей, которые сделали это с нашим городом сегодня. Почему-то никто об этом не сказал, и я предупреждаю сразу, не нужно говорить, что этим должны заниматься представители МВД. Не будет завтра работать эта система, пока она не будет разрушена и построена новая. Ничего не изменится завтра. Это первый вопрос. И второй вопрос, давайте будем реалистами. 26 кандидатов у мэра, это, конечно, хорошо, но большинство людей... Почему 26? Больше? А, мэры. В мэры. В мэр. Поэтому я хочу спросить, почему все-таки демократическим силам не удалось объединиться, и не играет ли вот такая позиция на руку нашим оппонентам, которые не ходят на наши собрания? Хочу Казали, що не, не говорити про те, що це має робити МВД. Я не бачу розуміння, як це має зробити депутат Запорізької міської ради. Він може це зробити реально, тільки ну як в принципі, не дуже відрізняється. Да, там депутатське, там написати від депутата за його злочин, чи там як обичної беззвичайний громадянин. Але він може показувати результат, задавати рівень, яким має бути політика, яким має бути діяльність Запоріжжя. Те ж саме він може впливати інформаційно на те, щоб е, тих людей, які крали, покарали. А от саме конкретно, як ви маєте покарати, ми не маємо на це пливо ніяк. Інформаційно, самим, самим своєю роботою і ну, і, так, публічною діяльністю фактично і сприяти цьому процесу. Ми, ну, якщо я, я вже -я. взагалі, то тобто, після перевірок, після цього, тобто ми повинні відсторонити просто людей. Вони не мають права займати ці, тобто, це в силах громади, в силах ради, відсторонити. Тих працівників найманих, які, так сказати, які наживалися на нашому місті, які не виконували своє обов'язки. Тобто є трудове законодавство, є взагалі міськрада і громада вони мають великі важелі. Тобто це їх треба виконувати, взяти статут навіть той же саме. І там дуже є, є засоби впливу на те, щоб людей, яких можна відсторонити, прибрати взагалі. Якісь ну, на нових засадах там об'явити конкурси на ці посади, які відповідальні матеріально, а потім ну, людей-фахівців нових набирати. Це, це головне, люстрацію, саме головне провести їх людей. Тому що це покарання, це одне. Але так, припинити саме головне, це що ну, зло це, яке йде на Запоріжжя, це саме головне. Тільки здорова конкуренція, тільки інформаційні, ну, Юрій правий, що якщо повністю висвітлювати всі ті події, які відбуваються, і демонструвати всі ті злочини, і тільки громада може це вирішувати. А от питання, якщо ці люди бачать у владі кормушку, то просто відсторонювати їх від цієї кормушки. Все, Дякую. А там навіть дехання відсутні. я бы тоже очень хотела ответить на этот вопрос у меня был похожий вопрос к моим оппонентам или друзьям единомышленникам, не знаю как назвать я его задам позже отвечу на этот вопрос таким образом первое наказать точно не можем никак как бы это не обидно было слышать, но тем не менее точно мы ну, и это будет или самосуд или выход за полномочия больше никак но я считаю, что есть несколько механизмов, которые мы точно должны использовать. Это первое, создание временной депутатской комиссии по расследованию тех преступлений, которые совершили госслужащие мэрии, руководители департаментов и коммунальных предприятий. И нам, будучи в городском совете, гораздо легче будет добиться тех самых ответов и достать те материалы, которые вот мой коллега, например, не может никак добиться. То есть, будучи там, мы найдем эти материалы, я уверена, что это будет несложно сделать такую комиссию. И второе, вот как сказал Тимур, правильно это создание кадровой комиссии, где мы рассматривая кандидатов на должности всех руководителей КП, и причем я считаю, что не нужно дожидаться, когда выйдет там срок контракта, а считаю, что когда изменится состав городского совета, нужно будет обязательно провести реструктуризацию городского совета. Точнее, ликвидацию путем реструктуризации и обязательно посмотреть о том, кто из них на своем месте, а кто нет. И думаю, что по результатам такой проверки, по результатам обсуждения на кадровой комиссии, мы очень многие кадровые решения могли бы принять вместе с коллегами. Попытаюсь так ответить. На сегодня, насколько мне известно. МЭР продлевает контракты со всеми распорядителями финансовых бюджетных денег на ближайшие пять лет. Депутаты, придя в горсовет, я так понимаю, придется работать с этими людьми, которые и до этого там сидели и которых мы обвиняем в, в незаконности, мягко говоря. Но я думаю, можно либо... То есть выгнать мы их не можем, потому что контракт подписан мы. И снять мы депутат не можем. Это не прямое предпорядкование депутату. Но вполне возможно, можно просто реструктуризировать, как сказала Ирина, КП основания, в КП одуванчик, КП в КП любое, и нанять туда эффективных нормальных менеджеров, управителей, молодых, с образованием пусть небольшим с небольшим опытом, но вполне адекватных которые не участвуют во всех этих схемах, которые не понимают даже, как они работают, и слава богу, что они не понимают. А работать они, даже если не умеют, они научатся в любом случае. У нас купа нормальных, хитрых юристов вместе за Запорожье, которые помогут, как это Главное, это вместе просто делать. Я у нас Я хочу сказать, что в областном совете нам в какой-то мере это удалось сделать. Вы говорите, что нам придется работать с этими людьми, контракты, с которыми подписал мэр. Это не так. Потому что есть такой механизм, проверка коммунального предприятия тем органам, который его создал. Мы таким образом проверяли очень многие предприятия коммунального областного совета, и больницы, и какие угодно и находили кучу всяких нарушений в результате которых лично я только написала десятки обращений в прокуратуру по некоторым были возбуждены уголовное производство то есть также сделали некоторые мои коллеги и поэтому мы этот механизм вполне можем сделать и на уровне города реализовать но единственное було б бажання, тому що у сьогоднішніх депутатів такого бажання немає. Я думаю, що ми повинні точно прийти з таким бажанням і з тими інструментами, які повністю вподають. Це ж тепло, ми будемо переходити до запитань один одного сьогодні. Як ви хочете? А ще второго питання щодо мерства. Так. Ну, е, ми, наприклад, що стосується нашої політичної сили, ми не те, щоб були певні домовленості, але у нас є спільні погляди на посаду мера, і я знаю ті політичні сили демократичні, які нашу посаду підтримують, оскільки вони своїх мерів не висилають. Ну, Щодо мера, будемо так казати, то я вважаю, що тут ще дуже багато хтось не, має, не до кінця розуміє, що ми ув'язуємо. Вот. И тут треба будет идти, я уже сказал, пройдется и ты до кінця, кто будет згоден, цей шлях пройти. Я згоден. Муже важка работа. Если можно, я тоже прокомментирую. Знаете, скажу, может быть, вещь, которая будет непопулярна, но э, дело в том, что принуждение к объединению так называемых демократических сил лично мне на сегодня выглядит искусственно. Потому что э, те обещания, которые эти политики, стоя на Майдане, давали людям, и которые сегодня просто наглым образом э, топчутся, э, я говорю и о свободе слова, и говорю о э, той тирании, которая сегодня происходит, о тех взятках, о той коррупции, обо всем, что происходит. И при этом они говорят про то, что мы демократические силы, и почему вы нас не поддерживаете, я вам скажу честно, вы знаете все, что я всегда выступала открыто против предыдущей злочинной влады, которую возглавлял Янукович, и против того беспредела, который существовал. Но у меня язык не поворачивается сказать сегодня, что я поддерживаю эти демократические силы. Поэтому объединиться с демократическими силами, которые просто нагло, через колено переламывают всех в Верховной Раде, заставляя голосовать Сегодня и сейчас придумывают всякие сценарии, которые потом, в результате которых и обваливаются рейтинги свободы и нарушаются права людей, я не могу сказать, что я сегодня всецело поддерживаю так называемые демократические силы. Я поддерживаю тех людей, которые боролись и борются с коррупцией, которые боролись и борются за права людей, за право слова. И эти люди могут быть в разных политических силах. Это э, как бы то, что касается объединения. Так називаємо демократичні сили єдиного кандидата. Ну і пані Ірино. Ми говорили сьогодні про те, що у нас є програми, які схожі між собою. Да. І якщо ми в міській раді поєднаємо всі свої зусилля щодо прозорого бюджету і щодо медицини всього іншого, то э, ми говоримо не про всі демократичні сили. Правильно, пані, Ірино? ми говоримо про І не про всіх людей, ну, так. які особисто також людей, які сьогодні. В ну, будь-якому випадку тобто прогрошу все одно не буде, якщо це береться на а Там по-іншому то вже треба дивитися, як буде розклад, як буде соціологія і так далі. так далі, тобто тут, я ж кажу, що... Прис... Просто, є, просто є поняття демократичних сил, а є поняття псевдо демократичних сил або сил, які себе аля так позиціонують. Да, до речі, хочу також проаносувати у понеділок, 12 жовтня. Також запрошуємо вас у 14 годині. Буде міжнародна інституція демократичної ініціативи ім. Елька Кучерєва. Вони розкажуть про соціологію Запоріжжя та області, про вибори, як відносяться до них запоріжці, а також піднімуть дуже важливі такі реперні точки на сході, як відношення до. Проблему Донбасі, до переселенців, а також про підніму підні... підні... теми про реформи. Вони дуже просили запросити кандидатів в депутати, бо саме з цими людьми вони б хотіли а, поговорити про ці питання і б хотіли побачити тих лідерів, а, які сьогодні мають нескільки цьому... з так о 14-й годині. Тобто я трошечки проанонсувала. Будь ласка, пане Олеже, ви хочете додати щось про до другого запитання? Так? Юра? Ну я думаю. Мы еще пока не научились работать вместе. В этом случае я за себя скажу. Это раз. Во-вторых, возможно, люди, которые все-таки хотят по-настоящему что-то поменять, пока не верят еще, что мэр может победить. Потому что ну, такой наплыв финансов и засилия бордов, рекламы и всего, что только можно, и телевидение определенных сил. Ну, мозги на бикрейн просто выворачиваются. Ну, это... У людей, которых, которые могут анализировать, думать, знать, откуда это все берется. А у обычных граждан, которые пришли домой с работы, включили телевизор, я думаю, это просто зомбирование. Поэтому достаточно тяжело с этим бороться. И борешься только в сердце, в душе и в мозгах. Что-то записываешь еще, картинки рисуешь. Я так вважаю, що тут зібралися якраз ті відповідальні особистості, які е, мають ці зміни, також роз'яснювати е, ці події через призму свого спілкування. Я так вважаю, що ви спілкуєтеся зараз людьми. Дуже дякую за те, що ви приймаєте участь у відкритій громадській медіаплатформі. платформі. хочу запитати вас, чи готові зараз ви до запитань один до одного, або може трошки ми перенесемо на завтра ці запитання, бо завтра будуть. А те люди, которые сегодня находятся на выборе на солидарности, родительщины, это точно подтвердили их модиаторскую позицию, также, что надеюсь, на оппозитивный блог ⁇ Наш край ⁇ и справедливость, также был за. У меня есть просьба коллегам, я бы хотела высказать предложение, если не возражаете, я, я это сделаю. Спасибо. Я удивилась тому, что... Очень много есть у нас схожего в программах, хотя, наверное, это правильно, потому что действительно, как Тимур правильно сказал, что программы очень похожи, что, что собственно говоря, нужно для э, горожан. Но знаете, что меня удивило в обратную сторону? Почему-то никто из вас не говорил о борьбе с коррупцией. Я не знаю, как-то так получилось, что ну, мама, так хочется, как получается. это важно, но никто и, и не сказал, как в, в как какой-то программной программ задачу. Я думаю, что где-то может быть кто-то упустил или забыл. Уверена, что все вы это поддерживаете, но все вы сказали о том, что вы поддерживаете малый и средний бизнес, и это есть точно в программах у всех. Это так? Вот мне бы хотелось, чтобы от слов, что у нас есть много общего, до дела совместного мы могли бы перейти уже сегодня. У меня есть вам просьба и предложение. Поддержать, мы сейчас боремся как раз и высказываем открыто свое негодование действиям городского совета, который во времена Анисимова придумал такое замечательное, такое замечательное решение городского совета о том, чтобы с предпринимателей брать 10% так называемого боевого участия во время капитального строительства или реконструкции какого-либо объекта. В двух словах это означает, что... Если кто-то там 2-3 года назад, еще когда были более-менее хорошие времена, что-то захотел построить или реконструировать какой-то объект, то он должен заплатить в городской бюджет 10%. Представьте себе, если стоимость объекта очень многих там, больше там, миллиона двух гривен, это сотни тысяч гривен. Сегодня нужно заплатить в городской бюджет. Как это на самом деле происходит? Во-первых, не, а, а, бюджет абсолютно непрозрачен и непонятно куда идут эти деньги, куда потом идут эти деньги. Они не идут на инфраструктуру, как говорит а, бюджет, как говорит городской совет. Во-вторых, на самом деле это происходит таким образом. Руководитель департамента архитектуры приглашает к себе предпринимателей, говорит ему, что нужно заплатить столько-то денег, тот говорит, я столько не могу, тогда сколько можешь, и потом начинаются определенные коррупционные схемы, нам они уже известны, мы знаем, что в результате договариваются на определенную сумму, а потом платят какую-то сумму наличными, какую-то безналичными, кто-то вообще не платит, и вместе с ними в связке работает прокуратура. То есть возбуждено уголовное производство прокуратуре по факту, и все эти предприниматели загоняются в прокуратуру, и там в прокуратуре их начинают пугать и говорить о том, что если вы не заплатите, мы там это уголовное дело доведем до суда и так далее. У меня просьба, если мы действительно готовы все поддерживать малый и средний бизнес, и вы говорили о том, что нам главное, чтобы его не нагибали поборами и взятками, значит, давайте мы это все вместе докажем. И давайте обратимся от всех политических сил. Мы обратились не как политическая сила, а как бизнес-ассоциация, но если вы не возражаете, мы подготовим обращение и подпишем его разными политическими силами, для того, чтобы как можно скорее отменить это решение, которое сегодня просто ä, ну, заставляет даже те, кто еще жил и дышал, и либо уходить в тень, либо уходить вообще из бизнеса. Не будете возражать? Абсолютно. Спасибо большое.